Всем привет, с вами Наталья Рукодельная. Не так давно я показывала, как сделала торцевой поднос, но я показывала его еще без обработки. И хотя я использовала клей не для пищевых изделий, все равно решила пропитать доску льняным маслом, а не лаком, то есть сделать такую экологичную пропитку. Масло я покупала в магазине самое обычное, нерафинированное. Процесс пропитки древесины не быстрый. Пока это меня заняло уже 10 дней, чтобы покрыть. И думаю, что надо еще столько же подождать, чтобы доска окончательно высохла. То есть прошел окончательный процесс полимеризации. А пока просто хочу показать, что получилось, потому что я очень довольна получившимся в итоге цветом. Самый первый раз нанесла много слоев, так как в торцевую часть дерева масло впитывается моментально. Наверное, слоев 10 я в первый раз намазала. Потом погрела, посушила обычным феном и оставила на сутки. Дальше процесс был однообразен. Утром мазала слой и оставляла на сутки. Пока все это проделывала, прочитала, что неплохо было бы добавить пчелиного воска. Но пока нет времени ехать за ним куда-то. Решила, что попробую вариант с вазелиновым маслом из аптеки. Якобы она тоже не дает дереву промокнуть. Поэтому сделала смесь 1:5, покрыла доску всем этим составом в самом конце. Теперь доска будет долго сохнуть. Сначала я покажу результат покрытия доски, а потом проведу эксперимент с водой. Как я уже сказала, мне очень и очень нравится получившийся цвет и рисунок, который стал еще ярче. Пока не решила, что конкретно буду подавать на этом подносе, это же должно быть что-то небольшое, а пока вот для фото разложила свой импровизированный завтрак. Для сравнения цвета положила оставшуюся склеенную древесину. Видите, какая разница в цвете? Ну и напоследок эксперимент с водой. Пока вода впитывается. Надеюсь, что это потому, что доска еще окончательно не высохла. Посмотрю, что с ней будет дней через 10. Ну и в конце концов, это же не совсем доска, и я не буду уж так часто ее мочить и пачкать. Ну вот, собственно, и все. Всем спасибо, что досмотрели.